Может, встретимся в новом году? Где-то 5-го, можно под вечер. И у прошлого на поводу мы обнимем друг друга за плечи. Покататься пойдем на коньках или даже залезем на сани, и на красных румяных щеках будут таять снежинки слезами. Выйдем к площади, где детвора лепит снежную бабу в сугробе. Или греться пойдем у костра, души наши оттаяли, чтобы. И вот пламя, подтаявший пруд, бросим пару монет на удачу, и куранты на время замрут, и случайный прохожий заплачет. И глинтвейна, не тронув стакан, мы друг друга простим и забудем про обиды и глупый обман, что когда-то развел наши судьбы. И я знаю и верю в мечту, пусть оно и не очень-то мудро, нужно встретиться в новом году обязательно 1-го утром.